Всем привет, друзья, канал Мусалим. В работе у нас Нива. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию торпеды. Разобрали, показываем, как выглядит шумоизоляция. Видите, педальный узел проклеили весь. Также моторный отсек. Там у нас вибропласт, на него мы клеим шумопоглотитель. И непосредственно сама торпеда. Пластик торпеды обработали вибропластом, создали каркас жесткости и вторым слоем также обрабатываем шумопоглотителем. Сейчас доделаем, обработаем пластик еще антискрипом и приступаем собирать. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!